Я рассталась со своим старым чайником, и вот почему. Мой верный помощник прослужил мне целых 5 лет, но всему приходит конец. И вот он, новый электрический чайник от Пионер. Объем 1,7 литра, хватит на большую компанию. Меняет цвет при закипании, крутейшая фишка, теперь сразу видно, кипит вода или уже остыла. И никаких случайных ожогов. Индикатор температуры показывает, насколько горячая вода внутри. Полезно, если не любишь кипяток. Защита от включения без воды, потому что иногда я забываю налить воду, а техника должна быть умнее нас. А еще я обожаю экспериментировать с разными сортами чая. И теперь мой чайник мой главный союзник в этом деле. Если вы тоже не можете жить без ароматного чая, этот чайник must have.